Всем привет! Сегодня давайте поговорим про бумажные и электронные книги. В последние десятилетия тема бумажных и электронных книг стала предметом активных обсуждений среди читателей, преподавателей и специалистов в области образования. Развитие технологий изменило способы получения информации, и чтение не стало исключением. Сегодня человек может выбрать между традиционной бумажной книгой и электронным устройством, которое вмещает целую библиотеку. У каждого варианта есть свои преимущества и недостатки, и выбор часто зависит не только от удобства, но и от привычек, образа жизни и целей читателя. Бумажные книги на протяжении веков были основным источником знаний, развлечения и культурного опыта. Для многих людей они до сих пор ассоциируются с чем-то надежным, привычным и даже уютным. Бумажную книгу можно подержать в руках, почувствовать запах страниц, увидеть обложку и шрифт именно такими, какими их задумал издатель. Эти детали создают особую атмосферу, которая для некоторых читателей является важной частью процесса чтения. Кроме того, бумажные книги не требуют электричества, интернета или специальных устройств, что делает их доступными в любой ситуации. Многие исследования показывают, что при чтении бумажных книг людям легче концентрироваться. Отсутствие уведомлений, ссылок и экранного света помогает глубже погружаться в текст. Это особенно важно при чтении сложной литературы, научных работ или художественных произведений с насыщенным языком. Бумажная книга также позволяет лучше ориентироваться в тексте. Читатель запоминает, где именно на странице находилась нужная информация, что помогает при повторном обращении к материалу. Однако у бумажных книг есть и свои ограничения. Они занимают много места, особенно если человек любит читать и со временем собирает большую библиотеку. Книги нужно хранить, перевозить, защищать от влаги и повреждений. Кроме того, стоимость бумажных изданий часто выше, особенно если речь идет о новых книгах или специализированной литературе. Для людей, которые много путешествуют или часто меняют место жительства, бумажные книги могут быть неудобными. Электронные книги стали популярны благодаря развитию смартфонов, планшетов и специальных электронных читалок. Главное преимущество электронных книг заключается в их мобильности. На одном устройстве можно хранить сотни и даже тысячи текстов, не увеличивая вес сумки или рюкзака. Это особенно удобно для студентов, преподавателей и людей, которые читают на нескольких языках или работают с большим количеством материалов. Электронные книги также предлагают дополнительные функции, которые упрощают процесс чтения и обучения. Читатель может менять размер шрифта, настраивать яркость экрана, делать заметки, выделять фрагменты текста и быстро искать нужные слова. Для изучающих иностранные языки особенно полезны встроенные словари и возможность мгновенно переводить незнакомые слова. Такие инструменты делают чтение более доступным и эффективным. Кроме того, электронные книги часто стоят дешевле бумажных, а многие классические произведения доступны бесплатно. Это расширяет доступ к литературе и знаниям, особенно для людей с ограниченным бюджетом. Электронные форматы также считаются более экологичными, так как не требуют использования бумаги, чернил и транспортировки физических объектов, хотя производство электронных устройств тоже оказывает влияние на окружающую среду. Несмотря на эти преимущества, электронные книги подходят не всем. Чтение с экрана может вызывать усталость глаз, особенно при длительном использовании. Даже специальные устройства с электронными чернилами не всегда полностью решают эту проблему. Кроме того, наличие интернета и других приложений на устройстве может отвлекать от чтения, снижая концентрацию и глубину восприятия текста. Некоторые читатели отмечают, что электронные книги не создают такого же эмоционального отклика, как бумажные. Для них книга– это не только текст, но и физический объект, который можно подарить, поставить на полку или сохранить как память. Электронные файлы лишены этого символического значения, что для определенной части аудитории является важным недостатком. Выбор между бумажными и электронными книгами часто зависит от цели чтения. Для учебы, работы с документами и изучения языков электронные форматы могут быть более практичными. Они позволяют быстро находить информацию, делать пометки и работать с большим объемом текста. В то же время для художественной литературы
особенно той, которая требует вдумчивого и медленного чтения, многие предпочитают бумажные книги. Важно учитывать и индивидуальные привычки. Люди, которые проводят много времени за компьютером или смартфоном, могут сознательно выбирать бумажные книги, чтобы дать глазам отдых. Те же, кто привык к цифровой среде и ценит удобство, чаще выбирают электронные устройства. Возраст, профессиональная деятельность и даже характер могут влиять на этот выбор. В современном мире все чаще говорят не о противопоставлении бумажных и электронных книг, а об их сосуществовании. Многие читатели используют оба формата в зависимости от ситуации. Например, дома они читают бумажную книгу, а в дороге – электронную. Такой подход позволяет использовать преимущества каждого варианта и компенсировать их недостатки. В итоге нельзя однозначно сказать, какие книги лучше – бумажные или электронные. Каждый формат выполняет свои функции и отвечает разным потребностям. Главное не форма, а сам процесс чтения, который расширяет кругозор, развивает мышление и помогает лучше понимать мир. Независимо от того, держит ли человек в руках бумажную книгу или читает с экрана, важно, чтобы чтение оставалось осознанным, регулярным и приносило удовольствие.